Это место называется «Жемчужиной Каспийского моря». Золотистый песок, кристально чистая вода, свежий воздух. Практически все лето стоит хорошая погода. Разве это не идиллическая картинка? Голубая бухта находится в 40 километрах от Актау, и несмотря на то, что пляж совершенно дикий, он пользуется большой популярностью среди туристов и местных жителей. Очень нравится ландшафт. Почему залива? Такой ландшафт вообще вот в нашей, да, природе, по-моему, вот единственный такой вот, красивый, разнообразный. Здесь и песочек есть, и камушки есть, вот, и рыбалка здесь очень хорошая. Вот. Ну, мы и купаемся, все совмещаем. А знаете ли вы, что за 3000 лет истории народов, которые проживали на этом берегу, море сменило более 60 названий: Кирканское, Джурджанское, Хвалинское, Хазарское, море Сихай. Первое упоминание о нем появляется в священных книгах Авесты, датируется Писание 1200 годами до нашей эры. Гомер в своих стихах говорит о пруде солнца. Некоторые ученые сходятся во мнении, что поэт имел в виду район нынешнего Каспийского моря, то есть место на востоке от Греции до Малой Азии, где он и жил. Кстати, Каспийское море нарекли из-за племен коневодов Каспиев. Они проживали на юго-западном побережье еще до нашей эры. Название окончательно утвердили, когда началось гидрографическое освоение моря. В одно время оно само по себе называлось одним морем, это Сарматским морем или Тетисским морем, Тетис море. Но в связи с тектоническими подъемами, различными тектоническими движениями, это Сарматское море, оно отделилось от Мирового океана и образовалось и разделилось на две моря. Это Черное море и Каспийское море. Вот история образования этого моря вот такое. Естественно, море само по себе, оно считается привлекательным для туристов своими красивыми песчаными пляжами. Например, как Голубая бухта. Почему его называют Голубой бухтой? Потому что берег усыпан таким золотистым песком, и вода в зависимости от сезона, не то что сезона, от суток, времени суток меняется, освещаясь солнцем, меняя от такого голубого цвета до бирюзового цвета. Поэтому ее называют Голубой бухтой. Природа Каспия удивительна. Здесь обитают более 115 видов рыб. Его флора насчитывает 728 видов растений. И, конечно же, удивительный факт проживания тюленей. Как они появились, пока остается загадкой. Можно предположить, что реки когда-то связывали его с Северным Ледовитым океаном. К слову, Каспий является самым большим бесточным озером, а не морем, так как не имеет открытого сообщения с океаном. Почему называют море? Из-за размера. Около моря расположились, как бы море разделилось на, государство разделило их на 5 частей. Это северо- и западная часть российская, затем северо- и восточная часть Казахстану, юго-восточная часть отходит Туркменистану, южная часть отходит Ирану, и юго-западная часть Азербайджану отходит. На 5 частей разделенные море. Самая большая часть, это находится, большая часть Каспийского моря принадлежит, около 30%, это Казахстану, где его граница, береговая линия около 2300 где-то километров. Общая его береговая линия 7000 километров Каспийского моря. Он делится на 3 части по глубине: мелководная, средняя, центральная и южная часть. Самая мелководная — это северная часть, где расположены все нефтяные месторождения. Это богатство нашего Казахстана. Средняя часть, она, средняя, не совсем глубокая, но в то же время достаточно, потому что глубина его где-то 700 метров. Средняя 300 метров. А самая глубокая, около километров, это Иран, на южной части. Сегодня перед нами стоит большая задача – сохранить эту природную красоту и передать ее будущему поколению. К сожалению, не все это понимают. Некоторые отдыхающие, приезжая сюда, оставляют после себя горы мусора, а ведь Голубая бухта входит в 50-ку лучших туристических мест Казахстана.